Лаутаро. Нет, нет, все нормально, Расио. Я знаю, что ты меня защищаешь и хочешь уберечь меня, чтобы я не пошел на... Нет, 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 это не обман, это правда, правда. Спасибо, Расио, но... Я должен это сделать. Я не позволю, чтобы надо мной насмехались. Постой, постой. Лаутаро! Оператор, Соедини с Олмусом Раем, ТТ. Минутку. У него занято, сеньор? Постарайся дозвониться. Ты можешь изменить свою физиономию? Нет, я не могу изменить физиономию, Санто. И вот что, будешь цепляться, тогда проводи мессу сам. Сплошные упреки. Он свихнулся, не хочет проводить мессу. Ты не хочешь проводить мессу? Я рада, сынок. Значит, ты все-таки поумнела и решил уехать из этого проклятого города. Нет, нет. О чем я уже давно тебя прошу? Нет, я хочу жить жизнью, которой не жил эти 30 лет. Я хочу быть для всех Габриэлем Хауреги. Проблема не в личности. Все зависит от того, скажешь ли ты правду, что в данном случае было бы глупостью. Коста убьет тебя. Да, если я первым его не убью. Это невозможно, понимаешь? Аманда, я Габриэль Хауреги. Ты проиграешь. Я сражаюсь с ним на его территории и выиграю. Ты не то Затеял, я тебя умоляю. Я выиграю. Я тебя умоляю. Я тебя умоляю. Позаботься ты о нем. Я уже не могу. Это было так отвратительно. На нее все смотрели. Папа, привет. Ты вовремя пришел. Пообедай с нами. Садись. Ройлан, ей-то ты не откажешь? Давай, садись. Как хорошо побыть всем вместе. Да. Дай тарелку. У нас сегодня из колопы с овощным рагу. Твое любимое блюдо, папуля. Как ты любишь. Вот. Попробуй. Просто объедение. Ну как? Ты переборщила с чесноком. Не обращай внимания, дорогая. Все очень вкусно. Проблема во мне. Дай бог, чтобы эта проблема решилась поскорее, Нандо. Берегись. Ojito, Bereguís. Пожалуйста. Я не хочу умирать. Я не хочу умирать. Господи, прошу тебя. Пожалуйста, не волнуйтесь. Прошу вас успокоиться. Падре Хуан сейчас придет. У него небольшие проблемы, но он сейчас выйдет к вам. Успокойтесь. Пожалуйста. Аманда, вы хорошо себя чувствуете? Уже да. Он забрал костюм Карахи и сказал, что разоблачит себя перед всем народом. Минутку, пожалуйста. Граждане Лакрус. До сегодняшнего дня вы жили в обмане, окруженные ложью. И я один из этих обманов. Я прошу... Я прошу у вас прощения. Этому пришел конец. Фильм озвучен компанией Intracommunications 2004 год.